Crni Radio, snaga naroda. Jedna je Srbija. Radio koji smo najduže čekali. Snaga naroda.rs Ruski sat. Pa čekaj, kako ću ja sad da razdravim mikrofon? Slušalci, evo nas ponovo emisije Ruski sat. Ja sam Slobodan Stojičević. Sa mnom je Irina Stojičević. Danas imamo vrlo interesantne goste ovdje u studiju i javit će nam se u emisiju. Počinjemo sa vestima, a kasnije ćemo imati uključenje najverovatnije iz Kijeva i imat ćemo dva gosta danas, to je otac Dimitrije koji je načelnik odjeljenja za katehizaciju Moskovske eparhije i gospodin Boris Kostenko, direktor najveće pravoslavne televizije na svetu. Čućemo kako to u Rusiji ide i kuda bi trebali mi u Srbiji da krenemo, u kom pravcu. Počinjemo sa vestima, kao i obično prvo lepe vesti iz Rusije, a onda ovo sve ostalo što nije tako lepo. Američki koncept prvo ide iz poslovne novine Vzgljad. Američka koncepcija munjevitog udara je osnovna ideja strateške Amerike i Rusija je neće ostaviti bez odgovora. Dimitri Rogozin, koji je potpredsjednik vlade Rusije, je izjavio da će Rusija razraditi odgovor na ovu koncepciju munjevitog udara. U sljedećih nekoliko mjeseci Fond perspektivnih istraživanja će krenuti sa razradom odgovora na munjeviti udar Amerike koji će Rusija dati. Rogozin je izjavio da u nuklearnoj koncepciji Ruske federacije je oduvek postojala mogućnost da se nuklearno oružje upotrebi u tri slučaja. Jedan od njih je napad na Rusku federaciju konvencionalnim oružjem, gdje Rusija ima pravo i sama sebi daje pravo da momentalno odgovori. Ministarstvo odbrane će nastaviti ispitivanja rakete Bulava ovog proljeća i leta. To je također lepa vest. Momentalno ministarstvo ima 27 raketa ovog tipa i vratit će jedan deo na doradu, na eksperimentalnu doradu. Dragi slušalci, podsjećamo vas da je broj telefona u studiju 361-5361. Možete nam se javiti putom Skype-a Snaga naroda. Očekujemo vaše sugestije. Također hoćemo da vas podsjetimo da ispričate o nama svojim komšijama, prijateljima, poznanicama, jer skoro sam saznala da neki ljudi koji su bili zainteresovani za naš radio nisu ni čuli za njega. Ovom prilikom pozdravljamo Udruženje Srpsko-Ruskog prijateljstva iz Kraljeva, koje mi kontaktirala juče i s kojim ćemo da ostvarimo lepu saradnju. Pa nastavljamo sa vestima. Novo ovlašćenje za generalštab Ruske armije, rat i u svemiru, a i na informacionom frontu. Ruski generalštab je dobio dopunska ovlašćenja da koordinira rad svih federalnih organa u cilju povećavanja odbrambene sposobnosti Ruske federacije. U današnje vrijeme, kada se ratuje ne samo oružjem, već i na informacionom polju, Ruski generalštab će posvetiti pažnju koordinaciji svih delova informacionog prostora Ruske federacije. Jedna interesantna vest izvan Rusije. Američki politici više ne kriju svoje osjećanja prema prezidentu Rusije Vladimiru Putinu. Spiker Palate predstavništva Sjedinjenih američkih država John Boehner nazvao ruskog predsjednika banditom, koje bez poštovanja se odnose prema svojim komšijama. mada ta izjava izgleda pomalo nediplomatski i nedostojna. Ali data je u noćnom talk showu, tako da se ne uzima ozbiljno. I ovdje se kaže da Rusija neće reagovati zato što ne smatra da je to njen nivo, da se spušta da razgovara o bivšim političarima s obzirom da je on već bivši političar. Ali interesantno da je ovaj čovjek u nastavku svoje izjave objasnio šta je htio da kaže. On je izjavio da Putin bez poštovanja se odnose prema svojim komšijama i Barack Obama je dužan da mu se suprotstavi i da bolje zaštiti interese Amerike i američkih saveznika, posebno u istočnoj Europi.
Idemo dalje. Rubalj je pao za 50 kopejki na deviznom tržištu. To se u prvom trenutku čini kao strašna vest, ali kada se malo dublje pogleda, to nije baš tako. I ispostavlja se da su sve valute malih država i velikih država, sem dolara, pale u odnosu na dolar. I ovdje se navodi da su čak i brazilski real, indijska rupija, argentinski i meksički pezos, turska lira itd. pali u odnosu na ovo i daje se procjena da realna vrednost dolara je 19 rubalja umjesto 33 kao što je sada. Ono što je zanimljivo da je The Economist, časopis koji se bavi ekonomijom, ima svoje merilo za vrednost neke valute i ona se bazira na vrednosti burgera Big Mac u McDonald'su. Potom, Amerikanci, oni već je ceo svijet mere prema burgerima. Došlo su do zaključka da je realna vrednost 19 rubalja za dolar, s obzirom i onda se daje ceo pregled u svim državama na svijetu koja je vrednost Big Maca. Još jedna vest iz Rusije, Platon Lebedev koji je zajedno sa Hodorkovskim osuđen na dugačku zatvorsku kaznu zbog mahinacija, također je oslobođen i vratio se u Moskvu, što je dobra vest. Još jedna vest, Rusija upozorila Sjedinjene Američke Države i Evropsku uniju da se ne mešaju u unutrašnje dešavanje u Ukrajini. Moskva je upozorila USA i EU od mešanja u događaju u Ukrajini i poziva da ne ohrabruju postupanje ukrajinskih ekstremista, izjavila glava Ruskog ministarstva stranih poslova Sergej Lavrov. Još jedna vest, to je članak od velikog novinara Petra Kopova, koga stalno citiram u ovoj emisiji, on je novinar žurnala Zgljad. Vladimir Putin, predsjednik Rusije, je dao intervju povodom početka olimpijade raznim časopisima i novinama, između ostalog i zapadnim. I momentalno svi mediji na zapadu prenose izjavu Putina da je on liberal. Novinar BBC-a Andrew Mara je pitao Putina da li je on liberal, a Putin je odgovorio pa ako vi kažete. Momentalno se među svim novinama na zapadu prenosi ta vest kao udarna informacija da je Putin liberal. Naravno, to nikakve veze sa stvarnošću nema, na sreću, hvala Bogu, tako da se daje jedan dugačak članak koji pokazuje sve odluke Putina za posljednjih nekoliko godina i kuda ide Rusija, što jasno pokazuje da li je liberal ili ne. Ja moram nešto sad da kažem, što me zamolio da prenesem naš gost otac Dimitrije, kasnije ću ga predstaviti, a u vezi sa vešću o Platonom Lebedevu. Otac Dimitrije, zamolio me da kažem da bez obzira kako god se odnosili prema Hodorkovskom, Ruska pravoslavna crkva se molila za njega jer je on pravoslavni hrišćanin kao i svaki drugi. Pa to je normalno, tako i treba, to jeste jedini pravoslavni stav. Još jedna vest, Ministarstvo inostranih poslova Ruske federacije najavilo je da će se od jula 2014. početi da uzimaju otiski prstiju za dobijanje viza za ulazak u Rusiju, kao što se već uzimaju u Americi i u raznim drugim državama. Predsjednik Putin se ovoj nedelji obratio i studentima povodom Svete Tatjane, danas je dan Svete Tatjane, to jest praznik studenata u Rusiji, tako da ovim povodom čestitamo svim kolegama mladim njihov praznik, to bi po našem bilo slava Sveta Tatjana. Predsjednik Putin je nastupao, govorio u Nacionalnom istraživačkom institutu za atomsku fiziku, gde je studentima razjasnio politiku Rusije i odgovarao na njihova pitanja. Eksperti misle da je rast rejtinga Vladimira Putina, koji je zabeležen u januaru, je odraz svoje vrsne blagodarnosti društva za stabilnost koje se projavilo prošle godine i za energične
energično reagovanje predsjednika za vrijeme dekabrskih tragičnih događaja. Osim, u Volgogradu, da. Osim toga, mnogi su visoko, visoko vrednovali velikodušnost glave države, amnistiju koja je objavljena taman pred Novu godinu. Ja se izvinjavam za moguće greške u prevodu vesti, ali zbog želje da vam prezentujemo najnovije i najsvježije vesti, vrlo često ne stignemo da ih prevedemo na srpski, da ih prevodimo direktno. Da, čak smo dobili i pohvalu i kritiku iz dalekog Čilea. Naš sveštenik Dušan Mihajlović, koji nas redovno sluša paroh ruski i srpski u Santiago de Chile, nas je pohvalio da je vrlo interesantno i informativno. Jedino je rekao da, pošto prevodimo u direktnom prenosu, da ponekad se potkrade da neku reč i ne prevedemo. Ruski parlamentarci u sredu... Što je bilo? Evo nas ponovo u studiju, nastavljamo našu emisiju.
Nažalost, nemamo javljanje iz Ukrajine trenutno, možda čovjek nije u poziciji da se javlja, međutim... Da, ajdemo vesti iz Ukrajine prvo. Znači, na Majdanu, kao i obično, bilo je strašno. Noćas je prva žrtva među policajcima. Momak koji se vraćao sa noćne smjene, to jest policajac iz specijalnih jedinica Berkut, vraćao se bez oružja u studentski dom i napala ga je grupa Eurofanatika koja ga je ubila. To je prošle noći se dogodio incident. Viktor Janković je izjavio da na Majdanu se pojavili strane aktiviste, a u zgradama koje su zauzela opozicija se nalaze naoružanje. On obećao opoziciji neko malo povlačenje, rekao da razmišlja da vlada da ostavku, ali rekao da u slučaju da pregovore sa opozicijom ne uspiju, on će preduzeti svi zakonske mere za uvođenje reda. Da, ono što je jako, jako loše vesti, to je što već svi mediji bruje od tri moguća scenarija razvoja situacije na Ukrajini i nijedan od njih nije dobar. Jedan je da se desi prevrat na ovaj ili na onaj način, da se svrgne Janukovic i da budu prevremeni izbori. Drugi je razbijanje opozicionih snaga od strane policije i treći je možda i najgori, to je dvovlašće. To znači ono što se već počelo da dešava, a to je da čak ni ova tri eurofanatika vođe opozicije više ne kontrolišu masu. Oni su bili na pregovorima sa predsjednikom i kada su se vratili, narod je odbacio odluke koje su oni prihvatili. To znači da oni više praktično i ne kontrolišu tu rulju eurofanatičnu. Tako da imamo još jednu lošu vest iz Ukrajine. To je znači da u raznim dijelovima Ukrajine već počinju da se stvara autonomni organi vlasti, znači već u nekim krajevima opozicija je zauzela lokalne organe vlasti i više ne odgovara Kijevu. Što će biti jako loše u perspektivi zbog toga što postoji opasnost da se Ukrajina raspadne isto kao Jugoslavija. U tom slučaju već smo govorili i naš dopisnik iz Kijeva kad se uključio prošli put, on je rekao da bi u tom slučaju istočni deo Ukrajine i južni išao prema Rusiji, dok bi centralno bi se kao i u našoj Bosni najveće borbe vodile, što je jako loše. Dok u samom Kijevu život polako postaje nepodnošljiv, stanovnice Kijeva koji imaju stanove u centru grada počeli da ih prodaju budzašto. Majdan je toliko dobro snabdeven odećom, obućom i hranom da je pali cene hrana na kijevskim pijacama, a u širim centru grada su zabeležena brojna premlaćivanja kad je nacionalisti koji imaju te akcije na Majdani napadaju stanovnice Kijeva i premlaćuju njih ukoliko čuju rusku reč, ukoliko se ispostavio da ne podržavaju njihove ideje ili ukoliko imaju nešto zabeležene slučaje otimanja para, namirnica i slično tome. Da, imamo i vest da je lider partije Sloboda Oleg Tjaginbok sa tribune Majdana, to je znači sa govornice Majdana, pozvao stanovništvo da u svim naseljenim punktovima Ukrajine počnu da stvaraju odrede samoodbrane, to jest da faktički prave nove organe vlasti i da uzimaju vlast u svoje ruke. Njega su podržali i ostala dva eurofanatična lidera, to je Kličko i Jacenjuk, kako je preneo BBC, čak više ni Zapad ne krije to ludilo koje je zahvatilo Ukrajinu i sumanute ideje koje oni imaju, tako da evo mi imamo ovdje iz novina Guardian koja je prenela intervju sa jednim od vođa grupe Pravi sektor, to je znači desni sektor, gdje se pojavio njegov intervju u kome on kaže da oni imaju svoje vojnike, to je svoje borce koji nisu pod kontrolom ovih opozicije. Čak u jednom momentu je izjavio, mi smo mirni ljudi, mi jednostavno pravimo molotovljave koktele, a njih na policiju bacaju drugi ljudi, što je prosto nevjerovatno i to sve pred kamerama.
Tako da možda je sve ovo već i previše za naš ukus, ako se pojavi čovjek iz Ukrajine, uključit ćemo ga. A sad da se vratimo mi našim dragim gostima, koje imamo sreću da danas ugostimo u našem radiju. I ako Bog da, ostaćemo u kontaktu i dalje. Dakle, danas sa nama u studiju je Boris Kostenka, generalni direktor najveće pravoslavne televizije u svetu, televizije Spas, i otac Dimitrije, koji je predsjednik eparhijske misionarske komisije u Moskvi. Dobrodošli. Zdravstvo, spasivo. Da se dogovorimo, mi ćemo govoriti na ruskom, onda ćemo prevoditi. U prvom delu emisije mi bi volili da porazgovaramo malo sa našim gostima, a kasnije će Sofija umjesto omladinskog dela postaviti pitanja iz oblasti rada ovih medija sa omladinom. Борис, мы знаем, что вы уже не первый раз в Сербии, и раньше вы были в Югославии. Мы уже прочитали из газет, в чем цель вашего визита. Прошел ли он успешно? Ну, это не столько визит, это рабочая поездка. Судана. Мы много встречались, разговаривали с интеллектуалами здесь, в Белграде. Ovo nije turističko putovanje, ovo je više kao neki službeno putovanje gdje oni su se ovdje u Srbiji sreli sa mnogim partnerima. Mnogih interesovalo kako mijenjaju se opštva i gospodarstva k crkvi i naoborot za posljednji 3-5 let. Mnogi su se interesovali kako se mijenja odnos države i crkve za posljednjih 3-5 godina. Потому što сегодня прямо можно говорить, что опираясь только на традиционные ценности, а такими являются христианские, консервативные, православные ценности, можно сохранить страну и двигаться вперед. Можно сказать, что в последнее время само единое, ослоняясь на традиционные вредности, как и у наши, может сохранить держава и народ. И мы отмечаем, что и государственная власть, в первую очередь в лице президента Путина, разделяет так или иначе именно традиционные подходы. И мы наглашаем, что державная власть на чело с председателем Русской Федерации Владимиром Владимировичем Путиным ослоня на те традиционные вредности и на консервативные вредности. И как ни стараются представить это все в либеральном ключе, я думаю, что это не получится в ближайшие годы. I makako se trudili da sve to predstave u nekom liberalnom kontekstu, to neće uspjeti barem u sljedećih nekoliko godina. Одним из итогов сегодняшнего и вчерашнего визита и работы нашей здесь, и на конференциях, и бесед... Jedan od zaključaka njihove posete i njihovog rada ovdje ovih poslednjih dana i ove konferencije koja je bila u hotelu Moskva. I является, с одной стороны, интерес, который проявляют к нам как... к православному телеканалу журналисты и интеллектуалы в Белграде. Прво, с одной стороны, интерес, который показывают православные новинари и интеллектуалцы овде в Сербии прямо овом каналу, православному каналу. Но главное, что все сначала сомневались, но мы попытались развеять их сомнения, что в России сегодня никаких иллюзий по поводу либерального развития процесса и процессов в России не существует уже. Либеральные подходы себя полностью дискредитировали. И они, что все сумняли, и что господин Костенко них уверил, то есть, да, у России данас никакве альтернативы консервативном, традиционном развою нема и да нече бити либерального приступа. Начиная от протекционизма в экономике и кончая проблемами организации народного просвещения, мы понимаем, что только традиция и собственные интересы могут вывести нашу страну туда, куда она и должна выйти, на уровень мирового лидера, одного из мировых держав. Почевши от экономического протекционизма и все до народной просветы, ясно е да едино конзервативни и традиционални пут може Русију извести тамо де је место, а то је на светски лидере. Мы понимаем, как сказал император Александр II во время своих балканских войн, дойдя до Константинополя, что Россия обречена на историческое одиночество, и никаких иллюзий мы не питаем.
kako je rekao imperator Aleksandar II, kada je ratovao sa Konstantinopoljom, Rusija je osuđena na istorijsku usamljenost zbog svog pristupa. Da, мы имеем на Западе и за океаном так называемых партнеров. Мы должны жить в одном мире, но у нас есть свои интересы и своя традиция, во многом опирающаяся на то наследие православной цивилизации, которое у нас тысячелетнее есть сегодня. Да, мы имеем свои партнеры и соговорники с одной стороны океана, но мы можем да се осланяемо прво на свои интересы и на свою традицию, на свой народ. 20 лет перестройки, 20 лет свободы церкви показали, что с Запада ничего принципиально хорошего, нового мы не получали и вряд ли получим в ближайшее время. А ситуация на Украине, которую вот вы цитировали в своих новостях, она еще раз показывает, что Западу нужна слабая Россия, из-под влияния которой выйдет та самая Украина. Вот что нужно Западу. Ей Украина не нужна. Западу нужна слабая Россия. 20 година перестройки показали, да sa Zapada ništa dobro nije došlo, niti je ta perestrojka takva kakva, ili ovo što se kod nas zove tranzicija, ništa dobro nije donela. I jedan od primjera je i današnja Ukrajina koju Zapad namjerno gura u propast. Iako njemu Ukrajina u stvari uopšte nije potrebna, njemu je potrebna slaba Rusija. Njemu je potrebno da se Rusija i ruska geosfera umanji i... I здесь, в Белграде, мы как раз еще раз подтвердили, что только опора... Духовная опора может помочь вывести страну и решить свои задачи. Никакие материальные проблемы мы не сможем решить, если не будем опираться на главное наше сокровище, это Русскую Православную Церковь и Православную Традицию. И ovde u Beogradu je još jedan put postalo jasno da je duhovni oslonac jedino što može da spase zajednicu i to je Ruska Православная Церковь. Это как раз и было главным вот итогом нашего разговора, и то, что это очень поняли и ждали, возможно, здесь, в Белграде, от нас таких ответов и такой позиции. И то и главный заключок ове посете Белграду, и то и оно, что су и очекивали домачини да чую из Русии и из нашей майчицы Русии. Подсетим вас, дорогие слушатели, да и брой телефона в студию 361-5361, па, ако имате на купитание, в овой момент да се явите. Борис, такой вопрос. Мы знаем, что вы давно, еще в 90-е годы, когда этим никто не занимался, старались в России рассказывать о событиях на Балканах, о событиях в Сербии. Мы знаем, что за свои заслуги перед сербским народом вы удостоились орденов Негоша второй степени и ордена Святого Савы. Первого степени. Святого Савы первого степени. Святого Савы первой степени и Негоша второй степени. И сохранились ли эти чувства сейчас? А сегодня, когда мы беседовали с патриархом Иринеем, Данас, когда мы разговаривали с патриархом Иринеем, я се извинявам, питание было, пошто Борис одавно показал интерес и бавился темой Балкана и за свои заслуги за овой делатности награджен орденом Святог Савы первой степени и орденом Негоша другой степени. Da li su ta osjećanja prema Srbiji i srpskom narodu žive i danas? Danas kada je razgovarao sa patrijarhom? Передо мной вот прошли все эти 20 лет, когда я занимаюсь темой Сербии. Пред очима сум у прошле svih ovih 20 godina kojih se on bavi temom Srbije. Kada ja bio u Moskovskom universitetu i studiram za novinarstvo i studiram srpski jazik, da je bilo vrlo davno. Когда он был в Москве и студировал... Вы все разумливы, все разумливы. Я вам попрошу. Отлично. Да, но будем все-таки по-русски, мне проще. Я волнуюсь, поэтому... Ну что, здесь семейная атмосфера, дружеская. Так между своим не надо волноваться. Это когда либеральные медии, вот, тогда надо волноваться. Мы понимаем в России то, что происходит на Балканах, и те тенденции, которые были тогда, и война, и перед войной, завтра это может повториться в России, и поэтому рассказывая о том, что происходит здесь, и тогда, и даже сейчас, это важнейший повод поговорить о проблемах там.
i shvataju da ono što se dešava danas u Srbiji i što se dešavalo u Srbiji, to je ono što se može sutra dešavati u Rusiji i da je to najvažniji razlog da se upravo sada razgovara o Srbiji, jer se na taj način osvjetljavaju događaji koji su bili ili koji će biti ili koji se momentalno spremaju u Rusiji tamo. Сейчас проще стало в России, и геополитическая ситуация комментируется с позиции национальных интересов России сегодня, а 15-20 лет назад этого не было. Сейчас ситуация намного более в России, потому что ситуация, национальная ситуация и события комментируются с национального становища, а пре 15-20 годин это не был случай. Достаточно вспомнить провокацию в Сараево и голосование в ООН и введение санкций. И я приводил пример, когда я встретил одного офицера недалеко от бани Луки на перекрестке, и он узнал, кто мы. Он сказал: ну хорошо, я понимаю, что русский народ — это не русская власть, русский народ не русская влада, он скажет, да. И все было понятно, и мы, это был наш долг в первую очередь не только перед сербами и сербами, но и перед Россией объяснить, что здесь происходит, потому что завтра это будет там. Он сеча ситуация, которая была в Сараеву, и когда су уводжены санкции пре много година. И тогда он срео одного сербского офицера, который сказал: мы схватываем, что русский народ не русская держава. И это очень важно, да се о Сербии говори в Руси, да би се объяснило, да оно, что сада овде, да може да се деси и там, ако не будем размышлять. Я и мои товарищи сделали 4 фильма. И главный был подход, которого очень все боялись. Это исторические аналогии. Он со своими приятелями направил 4 фильма, и главное, оно, что у тим фильмов я главное, оно, что все боялись, а то су исторические аналогии. От Ивана Грозного и Александра Каргеоргиевича, Вторая мировая война, добровольцы. От Ивана Грозного, добровольца, Другого Советского рата. И тогда бессмысленная была западная пропаганда, которая показывала нам, что сербы варвары, что они вне цивилизационного поля и что их нужно выдавливать. И то показало, да, бессмысленная западная пропаганда, где показывают, да, что сербы варвары и да них треба склонить и что выше угушить. И когда люди смотрели эти фильмы, они понимали, что сербы и русские — это одно и то же. И по отношению к сербам мы понимали, что Запад также относится, и западные некоторые лидеры, они и сейчас так относятся, они также презирают нас, как и сербов, потому что мы из другого мира, мы из другой православной цивилизации, у нас другой национальный код. Люди, которые смотрели эти фильмы, схватили, что Руси и Сербии едно и исто, что исти народ. Имамо явление, да ли имамо? Imamo slušalac u programu. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Želim pre svega da pozdravim vas i vas voditelje i našeg dragog uvaženog gosta, našeg brata koji u stvari nije gost, on je došao kući, došao u svoju zemlju. To govorim zato što ne smatram Srbiju i Rusiju dvema zemljama, već jednom zemljom jednog istog naroda, raško-serbskog ili serbsko-raškog. Naš jezik, mi jako dobro razumemo naš ruski jezik, svi Srbi koji čak u školi nisu učili ruski jezik razumaju ga jako dobro, jer se radi o jednom jeziku i jednom pismu. Hteo bih da se zahvalim našem dragom bratu na svemu što je učinio svojim dolaskom i na svemu što je naš bratski ruski narod kroz čitavu istoriju učinio za svoj bratski srpski narod, jer mi danas ne bi postojali da nije bilo naše majčice Rusije. Dobro, da li imate neko pitanje? Ne bih imao pitanje, želeo bih samo da kratko pozdravim našeg uvaženog gosta i da poželim srećnu novu godinu, pre svega srećan Božić svim Rusima i srećnu novu godinu i puno uspeha i zdravlja svoje našoj braći i sestrama u Rusiji i zahvalnost za sve što čine na spasenju, na planu spasenja srpskog naroda i srpske države. Hvala.
Спасибо вам большое за поздравление. Я, хотя и давно учил сербский язык, но практически все понял, что вы говорите. Велико вам хвала за ове честитке. Он, ако је поодавно учио сербский язык, све разумно шта сте рекли. И думаю, что ваше пожелание успеха в новом году, они обязательно сбудутся. Не только русские журналисты и интеллектуалы могут приехать сегодня в Сербию и открыто говорить здесь о своих проблемах, и также открыто говорить сегодня о том, что значит Сербия для России в российском телевизионном и вообще в эфире. Хвала за честитки в новой године, и он се надеется, что се оне све и остварити. Zato što ne samo da novinari i političari mogu iz Rusije da dođu i da govore ovako otvoreno u Srbiji. I ne stoliko to što ruski biznis prihodi сегодня i pomagaje stabilizirati ekonomiku Srbije. Ne samo da srpski, da ruski biznis dolazi u Srbiju i da pomaže da se stabilizuje ekonomija Srbije. Glavno je skorije to što i Srbi i Ruski u nas уже больше нет иллюзий. Мы ясно видим своих оппонентов, в кавычках, которые нам навязывают ложные для нас ценности. И это уже вполне ясно, и никаких иллюзий нет. Код нас, русы, и код сербы, више нема иллюзий. Мы подполно ясно видим свои оппоненты, по знацима навода. И ясно е у ком правду че морате да се иде и шта че морате да се ради. Я, может быть, тоже пожелаю вам меньше обращать внимание на политическую борьбу, а главное, на национальные интересы. Политические партии и национальные движения – это разные абсолютно плоскости, в которых нужно понимать, где ты находишься. Я бы вам пожелал, да се такозе овој мање обраћате пажњу на ситнице које сметају у животу, да политичке партије и национални покрети нису исто, i da treba obraćati pažnju na nacionalne interese, svoje nacionalne interese. Sad imamo još jednog... Da, htio sam da kažem da imam još desetak pitanja za Borisa. Imamo još jedno javljenje. Da, imamo još jednog slušalca na vezi. Dobar dan. Dobar dan, da, prijatno. Petar iz Beograda. Podržavam vašu ideju za otvaranje proruske televizijske stanice u Beogradu, odnosno u Srbiji. Jer mi smo ovde izloženi pre svega antiruskoj politici, što je vaš ambasador Konuzin rekao, da li ima ovde Srba, pod jedan, pod broj dva, savjetuje vam da vam pomogne Ratko Dmitrović, pošto on već, to je glavni odgovorni urednik Večernjih novosti. On je otišao u vreme Jelcina u rusku ambasadu i tražio da se ovde osnuje proruska, neće gde su ga u ambasadi odlučno odbili. Ja se izvinjavam, ovo je dugačko komplikovano pitanje. Jeste, podržavam i kako misle da uspe u tom i da li im treba neka pomoć od nas i od bilo koga, pošto neki iz nas dosta imaju kontakta i znaju ljude. Dobro, ukoliko neko ima neki pomoć, može da se javi preko Radio Snaga Naroda i preko naših kontakata. Imamo još jedan gost u studiju, moramo da... Da, ovo je jako interesantno pitanje, možemo to na kasnije malo proraditi ili tako dalje. I sada bi mogli da se obratimo našem drugom gostu u studiju. Da, otac Dimitrije je iz čuvene Sergijeva Trojecke lavre. Otac Dimitrije je predsjednik jeparhijske misionarske komisije u Moskvi. I moramo da razgovaramo sa njim jer imamo putovanje za njega i za Borisa, ali imamo vrlo ograničeno vreme u emisiji. Otac Dimitri, čime se bavi ta misionarska komisija u Moskvi i zašto ona potrebna? Mnogo zadać misionerov u Moskvi. Samo je glavno je, konečno, rabota s podrolskimi djetmi i mladjužjima. Misionari imaju puno zadataka u Moskvi, od kojih prvi su rad sa tineđerama i sa omladinom. И здесь мы используем скаутский метод, который мы изменили, доработали, сделали путем воцерковления светских детей, разных детей. Овде користимо методу рада со скаутами, кое смо изменили и дорадили, и користимо скаутские организации за оцерковлявание деце. В прошлом году делегация Братства православных следопытов приезжала в Сербию по приглашению организации «Наша Сербия». Прошлой године на позов организации «Наша Сербия» организация православных изведячев была у Сербии. Сад, пошто тема се тиче о младине, я чу предати следующих неколико питања нашим водичу младинског дела Софии Стојичевић. Па ћемо да се врати, после се вратите, изволте.
и проводила лагерь на горе Тара и встречалась с патриархом Иринеем и с премьер-министром. Та делегация кампувала на Таре и мала сустрити са негом преосвященством патриархом Иринеем, негом святочу патриархом Иринеем и са председником Сербии. И нам очень важно, чтобы наша миссия к нашим детям становилась пространством их встречи с другими православными детьми, подростками, с другой молодежью, прежде всего в Сербии, потому что Сербия, сербский народ и русский – это народы-друзья, народы-братья. Яко нам є битно, да су наши деці из наших скаутских организаций свіджуют с децами из других земель, с омладинами из других земель, пресвега и врло важно, да то будут деці из Сербии, як сербский народ є братский православный народ. Другие программы нашей комиссии адресованы мигрантам. Другие программы нашей миссионерской комиссии су адресированы мигрантами. Мы проводим языковые курсы для них. Остваруем языческие курсы для них. Учим русскому языку и знакомим с русской духовной культурой. Мы учим их русскому языку, а не само то, на кого познаем их с русским духовным культуром. Потому что те миллионы людей, которые приехали из Средней Азии, из Кавказа за последние десятилетия в Москву, они вне этой культуры и вне этого языка. Як мільйони людей, які дійшли в Москву останніх деценій із Середньої Азії, з Кавказу, су ізван того язика і те культури. І наша задача – ввести в пространство культури, і, може бути, хтось із них під со временем війде в пространство духовної життя християнської. Наш задаток є, да них уведемо у простор те культури і могуче, да чи неко от них временом учи і у пространство просто русской духовности. Наконец, особая задача – это миссия в медиасфере, в пространстве информации. Посебен задаток є миссия у простору явного информирования. Для этого мы создали сайт «Сретение.орг», где размещено более 100 фильмов, созданных телекомпанией «Сретение», телекомпанией нашей комиссии за последние 5 лет. Зато ми основали сайт www.sretenie.org, де се налазі вище от 100 фільмів, які су знімлені телекомпанією Сретенє. Сретенє було б на сербському за останні 5 років. И сейчас запускаем проект Академия СУ, на котором мы размещаем лекции и обучающие материалы, которые знакомят молодежь и людей более старшего возраста с культурой, с наукой, с миссионерскими подходами в современной России. Сада радимо на проекту, хоче да учиню доступним лекції, предавання за люди старі узроста, значить середнього старі узроста, де чи да буду предавання о русской історії, культурі, науці і слічно. Ми хочемо, щоб наша молодіж, наші пользователи нашего ресурса могли быстро, удобно и бесплатно владевать знаниями и навыками, умениями для того, чтобы нести свидетельство о православии в современном мире. Желимо, да, су наши глядовцы, да, брзо и лако овладаю начинами, приступами тому, да могу да носи свет православля у овом свету. Сегодняшняя встреча с патриархом Иринеем положила начало двум новым проектам нашей комиссии. Данночный састанок с неговым святочью патриархом Иринеем дал нам могучность да отпочнем два новых проекта у нашей комиссии. Мы хотим в этом году пригласить православных скаутов из Сербии принять участие в российском лагере на озере Валдай. Желимо овој година да позовемо православни извиджачи из Србије да дојду у руски извиджачки камп на језеру Валдай. И, насколько я понимаю, в этой студии находится один из руководителей этого проекта, это Софья. Као што схватам, у студии се налази један от участника и руководителя проекта Софья. Да, я в скаутах, и у нас мы хотели вам предложить
потому что мы знаем, что у вас вы тоже в скаутах. Хотели спросить вас, хотели бы ли вы делать какие-нибудь акции с нами? Очень хотим сделать акции. Вот. И вот одно из них мы приглашаем в Россию, надеемся приехать сюда. И второе, в чем мы, наверное, будем сотрудничать с Патриархией Сербской Православной Церкви и с, вот, с вашим ресурсом, мы хотим передать для, значит, для Сербии вот эти фильмы, 100 фильмов, которые мы сняли, бесплатно подарить, чтобы их можно было показывать здесь. Мы надеемся даже, если Бог даст, сделать титры. Я, видимо, давно вы прочитали, можете давать, почему дослушиваться вас не разумею. Питание было, София, а я это член из Вяческого города, и питание было далее с бы хотели да содержать какие заеднички акции. Отговор от Дмитрия, да, су заинтересованы, они желают организовать те заеднички акции, как что он вече рекал, да, из Виджачи Сербии долази в Русию и обрнуто. И другий проект, да, о овых 100 фильмов, о коем мы говорили, да, су они бесплатно предаю у Сербии, за корищение у Сербии, за титлование, да, доносит добро сербам, как что доносит добро и русам. София. У меня еще один вопрос. Сегодня молодые люди все меньше приходят в церковь. Как вы думаете их заинтересовать и пригласить? Питание, да и данас у младенцев све реджи и слабе долази в церкву. Как вы мыслите, да их приведете в церкви? Мне кажется, что самое простое, что можем сделать, это и самое главное, это изменить образ церкви. Все-таки церковь – это не храмы, церковь – это не история, церковь – это не язык. Церковь – это Христос, а Христос обращается ко всем. Во Христе каждый найдет себе место, найдет пространство для радости, для общения. Мыслим, да, наипростее, что можем было радимо, а уедно и наиважнее – да променимо приступ целой ствари, jer церква не первенственно зедине, церква не первенственно история, чак не и не язык, церква и Христос, а Христос се обрачал свима и свакуме. И поэтому нам очень важно, что наши программы – это не программы развлечений, это не программы развлечений, это не программы, где дети, подростки, скауты получают удовольствие. А это программы, где наши ребята, наш муж может отдать себя, послужить, будь то пенсионеры, старики, будь то дети из детских домов, будь то наши памяти истории, будь то наша Родина. Потому что главное для подростка – это не там, где он что-то получает, там, где он отдает. Због того, яко е важно да у нашим програмама, наши програми не су забавни содржини, то не су програми кои су створени да се неко забави или разаноди. Ови програми у којима деца уче да служе, дали се брину о старама, дали се брину о деци из безродитерског старања, дали се брину о споменицама истории и култури. Врло важно е да тинеджери науче и много години има, да они постану потребны неком, да се брину о неком и да служи неком. И когда подросток понимает, что его забота о больной бабушке – это забота о Христе? Когда тинеджер схвата, да негова брига о болестной бакице и за право негова брига за Христа. Он обретает удивительную радость в своем сердце. Он находит новые совершенно чувства и переживания. У него в сердце се раджен предивна радость, и он налазил в своем сердце нового сечания и нового запажения. И всю полноту этой радости он обретает уже в церкви, в таинствах, в церковной молитве, в богослужении. И всю полноту этой радости он добия у церкви, у церквенным тайнама, у учащу, у литургии, у молитве, у причастию. И второе, что мне кажется очень важно, показать нашим ребятам, нашим детям, что мир культуры не столь далек от христианства, как кажется на первый взгляд, их культуры. И другое, что важно, да покажем нашим детям, да и мир их культуры
не так далек от христианства, как что сочинено на первый погляд. И мы видим свет христианства в книгах и фильмах, снятых по этим книгам Клайва Льюиса, Толкина, Джона Толкина и Джон Роулинг. Мы можем найти свет христианства и у популярных книг и фильмов, снимленных прямо книгам Льюиса, Толкина, Джон Роулинг. Я уже не говорю про многие современные музыкальные группы и движения, и великую христианскую культуру Запада и Востока, в которой находятся рядом имена Шекспира, Диккенса, Достоевского, Толстого. Ведь да напоминем многие музычки, группы и коллективы, и да напоминем великую христианскую культуру Истока и Запада, где су одни поряд других налази имена Шекспира, Диккенса, Достоевского, Толстого. Современная массовая культура делает человека плоским. Современная массовая культура чинит человека водоравным. Она равным. Превращает нас в гельминтов, в глистов. Она правит нас паразиты. Именно в глистов, которые только потребляют и выделяют, ничего больше нет. Все атрофируется. У них нет нервной системы, у них нет никаких систем. И как всякие паразиты, мы нам остается самоспособность да узимамо и да избацуем у околину продукты наших живота. Значит, как классичные паразиты, кое изгуби и нервные системы, и все другие системы. Человек превращается в один большой рот. Человек се притварил у одно великое уста. А ребенок, подросток чувствует ложь. Он гораздо больше, чем только пищеварительная система. Между тем, дети, тинейджеры осечуют ту лажь, и они су много выше, него один дигестивный тракт. И он ищет собственную душу. Он ищет вечность. Он ищет чувства, настоящие и подлинные чувства. Он тражит вечность, свою душу и свое подлинное осечание. И отсюда третье, очень важное замечание, это может быть третий ответ на ваш вопрос. Мы должны понимать, что даже те заблуждения, те ошибки, которые совершает наша молодежь... И удат ли еще один отговор на ваше питание? Чак и он и заблуды и грешки, кои чини нашего младина. Они порождены, вызваны добрыми чувствами, светлым поиском. Они су рождены правым тражением, добрым осечанием. И поэтому наша задача не обличать, порицать и ругать наших детей за то, что они ушли в эмо, или к готам, или в панк, или к рок, или в рок-субкультуры. Наш посыл не да грдимо децу и да их гнявимо, због того, что су они отышли у некие панкеры, рокеры, готы, эмо, покет после Руси, значит, мрачницы, что я знам. Не возмущаться тем, что они играют в какие-то компьютерные игры или смотрят детективы и другие фильмы фантастические. Не требуем и добуем люто на них, сбог того, что они игрицы или глядывают некие фильмы о научной фантастике. А скорее радоваться тому, что они еще люди, что они не превратились в такую потребительскую мясорубку. Притреба да се радуем о том, да они еще век люди, да не су се притворили у те паразиты, коим сам я управо говорю. Что они ищут настоящих чувств, они хотят совершать подвиги, но поскольку в городах современных это сделать невозможно, они реализуют этот поиск в таких неправильных формах. Мы треба да будем срещны, что су они люди, что су они тражи, что они жили да пронайдут правы ствари, али пошто е то тешко у современном свету, у современным великим градовима, нихова потрега понекад поприме такви чудные облицы. И наша задача показать им, что есть путь из этой виртуальной матрицы в реальный мир. Наш задаток е да покажем нима путь, да постои путь из овога виртуального света у реальный свет. Я сейчас говорю о «Матрице». Помните, был фильм «Матрица»? Сада сам помянул «Матрицу», сочетите, вероятно, фильма «Матрица». И вот, оказывается, есть путь из мира иллюзий, из мира лжи в подлинный, настоящий мир. Постой путь из мира иллюзии и лажа у правый, стварный свет. Это трудный путь, но он ведет ко Христу.
Той теж кпут, але он води ко Христу. София, имаш еще питание? Имам еще одно питание. У вас был когда-нибудь был шанс за время, которое вы здесь провели, у вас был какой-нибудь шанс познакомиться с молодежью здесь, и что вы о них думаете? Саму секунду. Далее за время, питание было, далее за время, кое-что провели овды, что упознали некого младок, далее что разговаривали, что мыслите о ним? Ну вот вчера мы на конференции обсуждали проблемы молодежи с одним из руководителей такого движения, кажется, называется «Новый сад», который занимается помощью наркоманам, алкоголикам, детям, подросткам, которые оказались в зависимости от каких-то вот, значит, таких вещей. Юче на конференции мы с мужем разговаривали с человеком из организации «Чениси созвала Новый сад», который собирал проблемами наркотической зависимости между детством и омладином, и помажет так и детство. И оказалось, что сербскую молодежь очень интересует вот это преображение скаутского метода или преобразование, развитие скаутского метода в такую миссионерскую программу, которая позволяет привести человека ко Христу по очень интересной тропинке, где есть и походы, и спорт, и военные какие-то, значит, такие спортивные состязания, и самое главное, помощь ближнему. Заключили мы, дая простой путь, коим человек может, особенно дети или тинейджер, дойти до Христа на вырло интересантен, инспиративен начин, преко некого заедничкого бавления, изведжаством, преко помощи ближним. И нам кажется очень важным, чтобы мы начали делиться, обсуждать друг с другом, Сербия и Россия, вот эти новые подходы, новую реальность, потому что наши дети стали другими. Мені звичайно, як обидно, да ми причимо тим новим приступом і у Сербії, і у Русі, і як все наше деце промінило. Віра, наука, катехізація остались прежніми, а діти стали другими. Ми повинні шукати новий язик для спілкування з ними. Віра, наука і катехізація, обучання православного катехізису остали, як що були рані, а деце все промінило. І можемо да найдемо нові приступи і нові начини, як учимо з ними розговаривати. І вторая тема, яка визвала дуже великий інтерес, це біоетика. Друга тема, яка зазвала велике інтересування, біоетика. Як об'яснити сучасному чоловіку, що аборт – це страшна ошибка? Евтаназія – теж страшна ошибка, да? Как объяснить ему неприемлемость экстракорпорального оплодотворения и суррогатного материнства? Как показать ему, что подлинное счастье мы находим в семье, в семейной жизни, если следуем библейской традиции? Как объяснить современному человеку, да и абортке, то и огромная грешка, да и неприхватлива оплоднює інвітро, да й неприхватлива сурогатну евтаназія, да й неприхватлива сурогатну майчинство. Како показати ньому лепоту обочнок, познатися мрава до обочнок, пошто все мані постоє обочин живота? Християнський ответ на ці вопроси є форма місії, тому що вопроси волнують всіх, а ответ здесь, дуже важний ответ, дуже серйозно, на общечеловеческому языке дає церковь. Христианский отговор на его питание вырло важен, як то питание, кое брину свих и кое стоит пред сваким, а отговор на них может дада само церква. Потому что вопросы волнуют всех эти биоэтики, а ответы мы даем на уже языке христианской мысли. Вы на связи с Киевом. Софія, или ми ж його ж питання? Я не маю ще питання, а сад чому імати єдно чоловіка з Києва. Можна чому даємо включення з Києва, да відімо, що це дешево у Києву. Само да відімо далі. Це чоловік у ключу. Кожна, що це все десело у Києву. Глобалізація нас єдиніє. Так, глобалізація. Халло, Владимир, добрый день. Как у вас дела? Добрый,
Да, потихоньку, слава богу, все нормально. Вы как? Мы в порядке. Вот с нами в студии здесь отец Дмитрий из Троицы Сергиевой Лавры. Скажите, пожалуйста, что происходит в Киеве? У нас самые противоречивые вести. В Киеве происходит, собственно говоря, уже не только в Киеве, а и по всей стране попытка разжечь конфликт, да, то есть вы можете видеть захваты зданий облгосадминистрации в... У Киева, имаме на кипрекет на везе, у Киеву се дешава, а не само више у Киеву, него и по целой земли се дешава покушай, направо покушавася да се Украина гурни у стане хаоса, да се приузму локални органи локални власти. Овде имаме неки проблем с везом, тако да не знам дали ќе може да разговараме. Нешто се прекида. Не можемо да успоставимо везу, на жалост, али као што видимо вести кои смо пренели на почетку емисии, човек из Киева само потврдил, да не кажемо да нас још обесхрабрио. Не можемо да успоставимо везу, извинявам се, нешто, неки проблем. Добро, отец Димитрија, у светло оног што смо причали и у светло овог јавленја из Украине, дали вопште Борис нама причал о томе да Русија се окреће консервативном путу? Сад ми видимо да Украина, кад и покушала да, не да се окрени сасвим, него бар мало да се окрени том путу, ево што се дешава у Украине, дали Србија има икакви шанси, дали Србија има... каква е таква, каква е мала у окружењу кој има, дали она има шанси да обстане и да се држи тог конзервативног пута због своје величине и због околине и због догађаја? Я думаю, что очень важно отметить, о чем мне сказал Борис Костенко, что вот эти взрывы, которые мы видим на Украине, общественное волнение, вызвано не только желанием Запада оторвать Украину от славянского мира. Мыслим, да, важно да покажем, да и оно, что содешало в Украине, до того довело не само желя Запада, да утырни Украину от славянского света. Но и теми ошибками политическими и экономическими, которые допустила действующая власть. Али грешками, кои начинила, ти грешками в области политики и экономики, кои начинила украинская влада? Коррупция, воровство, низкое качество работы правительства вызывает протест населения. Не только в Украине, в любой стране. У свакой земли коррупция, лоповлук, низкий квалитет и зазыва протест становничества. И если в России президент Путин в ответ на волнения, которые были 2 года назад, провел серию реформ экономических, в том числе некоторых из них мы участвовали, мы поддержали их. Саму секунду. Владимир, дали сочуемо. Владимир? Да, я вас слышу. У нас какие-то помехи. Вот у нас отец Дмитрий как раз комментировал ваши, то, что мы смогли услышать, значит, практически Украина катится к состоянию хаоса, если это кто-нибудь не остановит. Да, вы знаете, честно говоря, вообще непонятное происходящее, потому что у власти есть все силы это сделать, но почему-то власть бездействует, власть поощряет эту безнаказанность развращает. На сегодняшний день, если быть точнее, в 7 областях облгосадминистрации захвачены, в 5 были захвачены, но оттуда были выгнаны эти захватчики, и только вот юго-восток и отчасти центр, да, пока остаются спокойными. Сейчас я должна это перевести для наших слушателей. Не ясно, что се дешало там, яр центральная влада има сва средства да заведе ред, али не чини то. На данашній день у 7 регіонах України органи локальної влади заузяті від сторони опозиції, а у 5 регіонах такі покушення се десили, але не успішно. Да?
Как, что происходит в Киеве? У нас здесь передают, что есть жертвы, что кроме использования камней и палок уже начали стрелять. Да, да, в Киеве есть жертвы, мало того, мы с вами как раз говорили, я анонсировал, что рано или поздно появятся неизвестные снайперы, вот именно такое и уже появилось. У Киева появились жертвы, я сам реко, в одном из прошлых явлений, до Чепрели, касни, если появятся снайперисты, и кажу, что, видимо, и появились усе. Стоит отметить, что пока известно точно о двух смертях. Обе смерти – это огнестрельное оружие, при этом выстрелы были в сердце, ну, то есть очень точное попадание. На данный день имамо две жертвы. Обое погинули от ватерного оружия. Вырло прецизно гаджение директно в сердце. Мало того, у милиции нет огнестрельного оружия, об этом не раз заявлялось и предупреждалось и показывалось. То есть милиция не вооружена огнестрельным оружием, именно для того, чтобы на органы, ну, на правоохранительные органы нельзя было обвинить в этих убийствах. Треба докажем, да и полицейские снаги не мое ватерное оружие, баш збок того, да се не бы дешавали такие инциденты и да не бы могли да обтужены, да буду обтужены за корищение ватерного оружия. Владимир. При этом в социальных сетях, в интернете, в Твиттере, в Фейсбуке гуляет фотография, взятая из Сирии, да, это старый снимок, и показывает, ну, фотография снайперов и, ну, в какой-то форме, и говорится о том, что это снайперы, ну, официальные снайперы власти. То есть специально ложь делается. Мы показываем эти фотографии, показываем источники, где четко видно, что это сирийские снимки. У социальных сетей почали да се появляются слики неких снайперистов, где снайперисты се представляют как снайперисты украинские влады, между тем слики су направлены у Сирии. Владимир, если уже мы говорим о фотографиях, то у нас тут появилась фотография голого мужчины в окружении украинских, в окружении Беркута, и да, записано, да, что да. Это слово нечеловечное. Да, я могу дать пояснение по этому мужчине. Это мужчина, опытный провокатор, да, вот у нас есть много фотографий его, он участвовал постоянно в нападениях и в избиениях и всем остальном. Это один из боевиков, называющий себя казаком, но не имеющий отношения к казачеству, никакого отношения. Можем докажем, да, и мушкарец, питание ставили Осванули данную сублицу, где его мушкарец стоит в окружении украинских специальных снага. Međutim, ja mogu da kažem da je čovjek koji na slikama je vrlo iskusan provokator koji se predstavlja kao kazak, ali nema nikakve veze sa njima. Vladimir? Alo? Da, da, da. Alo? Da, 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 ja slišu. Da, on... Перед его задержанием он разбил голову работнику милиции топориком, а раздели его потому, что он пытался поджечь себя, он был пропитан бензином, да, в общем, легковоспламеняющейся смесью, и для того, чтобы он не превратился в факел, его раздели и начали толкать в автобус. Фотографию сделали с топориком как свидетельство того, что он этим топориком разбивал, ну, то есть, как бы, никакого там насилия по отношению к нему не было. Если вы посмотрите в интернете видео и фотографии, четко видно, что синяки на нем старые. То есть не те свежие синяки от противостояния в тот момент, а видно, что он уже участвует не первый день в драках. Угу. Владимир, еще один вопрос коротко, я переведу после для наших слушателей все вместе. Какие перспективы всего этого? Но перспективы простые. То, что я говорил, 7-9 февраля – это поставлена задача начала гражданской войны, то есть в аккурат в дни начала Олимпиады в России. Mm-hmm. И помимо этого Польша уже заявила о том, что готова принимать беженцев. Они знают больше, потому что они этот сценарий нам пишут. Евросоюз пишет нам сценарий гражданской войны и анонсирует следующие действия. Mm-hmm. Ясно. Владимир, большое спасибо за это включение. Мы надеемся с вами услышаться в следующую субботу. Да, обязательно. Все, с Богом. Всего большое доброго. Спасибо, с Богом. Да. Дакле, отговор был помянутый мушкарец, который с Осваном Асликама напал службе на лице секиром, разбил ему главу,
а скинут из разлога, что и покушало да се само запали. Jer je njegova odeća bila natopljena gorućim substancijama, pa kad je pokušao to, onda su njega skinuli, a je slikan sa tom sekirom kao sa oruđem kojem napao službeno lice. Vladimir Dali kaže da je planirano da je 7. do 9. februara, kad treba da počne olimpijada u Sočiju, planiran početak građanskog rata, a Poljska već je izjavila da je spremna da primi ukrajinske izbjeglice. Očigledno Poljska bolje obaveštena nego ljudi u Ukrajini, pošto Evropska unija je napisala taj scenariju, pa ona njega i vidiguje. Pošto nama sad u studiju Boris, koji je novinar koji se dugo godina bavi međunarodnim pitanjima, mi ćemo ga zamoliti da prokomentariše ovo uključenje. Я возвращаюсь, да, в эфир и слышал внимательно разговор вашего корреспондента из Киева. Vraćamся на везу, слушал сам пажливо уключение из Киева. И первое о том, что я подумал, это очень похожая схема работы в Сербии и в Украине. Первое, что сам помыслил, то вырло сличные схемы поступления у Сербии и Украине. Когда я говорю о схеме, это значит схема развала страны и потери суверенитета. Kad govorimo o šemi, mislim na šemu razbijanja države i gubljenja nezavisnosti. Собственно, отторжение балканских стран, в первую очередь Сербии и Черногории, от так называемого российского влияния, а потом отторжение всех остальных и заканчивать Украиной, это стратегический план, о котором, в общем-то, известно, и никто его особенно даже и не скрывает. Заправо стратегический план, кой сви знамо, и кой никой не крие выше, то е растырзание православного света, отымание от него Черной горы, Сербии, а как что сад видимо и Украины. И мы прекрасно понимаем, что это геостратегическая ситуация. Сад отлично разумеем, да, его геостратегическая ситуация. Украина как таковая и даже ее беженцы никому не нужны. Да, и Украина, чак и украинские избеглицы никому не супотребны. А то, что формируется искаженная картина, происходящая на Украине, это уже не первый раз делается. Реально, то, что происходит в Киеве, никакого отношения к тому, что происходит даже во всем остальном городе, а не на пятачке у правительственных, не имеет. Реально, оно, что се дешало у Киеву, нема никакой вязи с тем, что се дешало... В стране в целом. Ага. В Украине. Нема никакой вязи с тем, что се дешало, учитывая земли. И поэтому вот эти вот манипуляции, подтасовка фактов, какие-то фотографии сирийские, всякий бред, это работает тогда, когда монополия на средства массовой информации. Те манипуляции, которые видим, манипуляции с ликом, некие слики из Сирии и остальные глупости, то се дешало, как постоит медийская блокада и медийский монопол. И на Украине, к сожалению, большинство средств массовой информации, оно так или иначе связано с либеральным подходом и с западными инвесторами. Поэтому, понятно, даже на Украине люди не понимают, что происходит. Их обманывают. Цинично и жестоко. Вечина средств массовой информации в Украине связана за либеральный приступ и за страны инвеститоры. Так вот, не у самой Украины люди не схватывают, что се дешало, что их и снашло, не хлажу окрутно, сурово и бескрупулозно. Я бы сказал, это Ирина Дмитрий Першин, что политика Запада, схема очень простая. Сначала вам создают проблемы, а потом решают их, но уже за ваш счет. Вот и Дмитрий наставляет, да, политика западных земель в этом случае вырла просто. Перво вам створюю проблемы, а он до чих решавати за ваш рачун. Поэтому я не согласен с Борисом Костенко в том, что беженцы никому не нужны. Збок того, что не слажем с Борисом, да, избеглицы никому не супотребны. Беженцы очень нужны. Очень нужны. Как они были нужны в Сирии, как они были нужны здесь, в Сербии. Когда из Сербии они, в Украину уходили. Как они, да, очень нужны сейчас телеканалам, таким как CNN, BBC и многим другим, которым очень нужна картинка пострадавших от действий украинской власти людей, может быть, даже реальных людей. Избеглицы су веома потребны, они су потребны свима. Сербские избеглицы, украинские избеглицы, сирийские избеглицы. Свима потребна слика люди, кои су пострадали от постоящей власти. Которые я бы себе включил, станут... извиняюсь.
Извиняюсь, вот я потому что я слежу за новостями все время. Вот вчера уже появилось, что Польша приготавливает. Мы об этом сейчас и говорим. Которые, вот эти беженцы, станут тем тараном, который позволит снести суверенитет, уничтожить вообще саму национальную идентичность, разрушить мир, вот мир этой культуры. И для этого и создаются невыносимые условия, хаос в обществе, чтобы кто-то начал уезжать. Избеглицы, чи будуть той балван, хоче да сруши независимости держави, хоче да сравни со землем нену национальну свесть и нену культуру. Збок того, что они важны и веома потребны. Поэтому мы должны, я вернусь вот к тому, к той реплике, которую я сказал, четко различать, что есть, действительно есть ошибки действующей власти. При Януковиче действительно имело место и коррупция, и воровство. Но вывод из этого совершенно другой. Надо не государство уничтожать, не с Украиной бороться как таковой, а решать проблемы, как они решаются в России. Последовательно, шаг за шагом, президент Путин из волнения «не были в России» сделал определенные выводы, и мы видим, как меняется сейчас политика в России, экономическая в том числе. Збок того, вас и некого поддержка консервативным экономистам, кои су указали путь, как усе смани уплив державы у малый и средний бизнес. Как помочь фермерам. Как помочь фермерам? Как помочь там учителям и врачам? Как помочь? Хочу докажем, да, телеканал Спас є єдино заїсти істински свободні медіа у Росії. Єдним от результату цієї діяльності було усвоєння закону против абортуса, кой не нуди репресивные меры. Который вводит ответственность финансовую за нарушение действующих правил. Кой уводит финансистскую отговорность за нарушение постоящих правил. По защите матерей, будущих матерей в России. Правила, кое штите будучи майки у Руси. Принятие пакета законов, которые ограничивают интересы алкогольного бизнеса. У нас теперь гораздо сложнее продавать алкогольные напитки. Закон запрещает несовершеннолетним, беременным и так далее. Прихватывание закона, кое ограничивает бизнес с алкоголем, сады много компликований, продать алкогольную пищу малолетнику, труднице и так далее. Таким образом, мы ограничиваем преступный бизнес на абортах, на алкоголе для детей. На тай начин ограничиваем тай... Но параллельно, при этом, параллельно, вот буквально неделю назад была принята концепция экономического развития России. И буквально пренеделяна была донета концепция экономического развития России. Которая как раз опирается на такой консервативный экономический подход, который дает свободу предпринимателям. То есть консервативный экономический прилаз, который дает свободу предпринимателям. Существенно ограничивает коррупцию. И нарочито ограничивает коррупцию. И дает возможность поднимать экономику. Дает возможность, да, се развивает экономия. Людям зарабатывать деньги, платить налоги. И да люди зарабатывают пари, да платят порезы. И лишает вот этих псевдолиберальных революционеров. И одузима псевдолиберальным революционерам. Возможности. Могучности. Используя ошибки власти. Да користе грешки власти. Уничтожать... саму власть, уничтожить саму государство, саму власть и саму нацию. Да. И я очень надеюсь, что эти уроки будут услышаны, эти советы президента Путина, этот опыт, успешный опыт, который есть в России, будет услышан на Украине, и помимо мер, скажем, таких полицейских мер, которые наводят порядок в стране, они тоже нужны. Когда мы видим силу, нужно отвечать на это силой, безусловно. И мы думаем, что эти искусства, и эти советы, и эти меры, которые предложил президент Путин, быть запажены на Украине, и что они кренуть другим путем, потому что когда видим силу, мы тяжим до отговорим силу. Помимо этих мер будут приняты президентом Януковичем и его командой. И да, президент Янукович и его экипа, его тим. Меры экономического порядка. Предусмотрены некие меры экономической политики. Которые позволят Украине встать на путь устойчивого развития. Кое что могут Украине да позже путем стабильного экономического развития. Нам говорят,
что эта Украина оказалась недостойна Европейского Союза, и поэтому Союз не выделил им денег? Нам говорят, что Украина не достойна Европы, и да због того Европа не дала пары Украине. А мне кажется, правильная формулировка совершенно обратная. А отцу Дмитрию се чини, да е правило, дефиниция подпуно супротна. Украина посчитала, что Европа пока еще не способна. Украина и преочнула, да Европа за сад еще увеки не способна. Инвестировать достаточное количество средств в ее экономику. Да инвестировать довольно средства в ее экономию. И поэтому предпочла Россию, которая действительно не только обещает, но и выполняет свои обязательства. И зато избрала Россию, которая заиста правит приятели, которая има возможности да ее помнит. Поэтому история с кредитами, история с вхождением в Евросоюз, это не история... Это история с кредитами, то есть то, ова цела... сцена с кредитами и с уловком в Европейскую унию. Это не история неудачи Украины. То не događaj nesrećan и неуспеха. Это история неуспеха, неудачи Запада, Западной Европы. То история неуспеха и несрече за Запад. И я думаю, что вот эти вот беспорядки, которые мы видим в Украине. Я мислю, да, ове нереди, кое ми видимо на Украине. Это своего рода месть, это ответ Запада на этот их политический, экономический провал. То есть определенная врста освети Запада. Агония. За ніхов неуспіх і за ніхову пропасть в Україні. Поэтому наша задача помочь нашим братьям на Україні. Зато наш стабілізувати ситуацію. Зато наш задаток допомогти нашим братьям на Україні і в Україні і да стабілізуємо ситуацію. Підняти економіку. Развіємо економію. І навести порядок в області корупції і підприємництва. І доведемо рейд у область корупції і державного права. І здесь ми будемо опиратися на християнські цінності. Ovdje ćemo se mi bazirati na hrišćanskim vrednostima. Потому что праведность, справедливость, честность. Zato što je pravednost, pravda i poštenje. Любовь к своей родине. Любовь прямо своей родине. Своей истории. Прямо своей истории. Братские отношения с соседями. Братские отношения со соседями, со комшами. И самое главное, опыт преображения жизни во Христе. И что наиважнее, искусство преображения своего живота в Христу. Не могут, это не может все случиться на путях революции и братоубийственной вражды. Не может се светоградити на искусству неприятельства и мржни. Но это все можно обрести в православной традиции, в православной церкви. И все это может се найти в традиции, в православной традиции, в православной церкви. Этого как раз и боятся наши оппоненты с Запада. И наш другий гость Борис каже, да се управо тога и боя неприятели, то есть противницы на Западе. Некоторые даже считают, что происходящее сегодня в центре Киева – это агония. Има люди, кои сматрают, чак и да оно, что сада дешево в центре Киева, у ствари агония. И они готовы на все, на убийство, на подлог, на провокацию, на дезинформацию. Они су спремни на све, что потребно и на убийство, и на дезинформацию, и на подметание пожара. Главное разжечь вот этот вот пожар ненависти и столкнуть людей друг с другом. Найважнее от свега е за них, да упале тай пожар, тай огонь мржнје, и да люди сукубе один с другим. Мы это уже лет 400 наблюдаем с того времени, когда навязали унию. Мы это глядим уже 400 годин, от того времени, когда начала уния, когда наметнута уния. И все прекрасно помнят, что задача унии – это отторгнуть православные земли и православный народ от матери церкви и увести ее туда через конкордат на Запад. Svi mi odlično znamo i pamtimo da je glavni zadatak Unije da se otrgne taj narod i ta zemlja od pravoslavne braće i da se odvedu u bespuća konkordata i Unije sa papom. Ну и всегда, когда это случалось, эти земли и эти люди оказывались все равно вторым, а то и третьим сортом на Западе. Когда се то дешавало, ти люди су касније били сматрани другим и трећим врстом. Сегодня вы это знаете, может быть, лучше, чем мы, потому что там сербы, какие-нибудь Литва, Латвия, Эстония, Молдавия – это страны, из которых люди уехали на Запад и работают там на вторых или третьих ролях. Мы тут нас более знаем, за то, что
Srbija, Moldavija, Letonija, Estonija, to su države odakle su ljudi otišli na zapad da zarade, da rade i oni tamo nisu postali ravnopravni, već su na ljudi druge ili treće sorte. И вот те государства, которые перечислили, там большие вопросы с суверенитетом. И ой, державы, которые мы сейчас побрали, Молдавия, Летония, Эстония, Украина, Сербия, то есть державы, которые имеют великий проблем со суверенитетом. Остался только одно, духовный суверенитет. Осталось самое одно, а то и духовный суверенитет. Как шутят сейчас греки, у нас уже нет свободы и суверенитета, но у нас остались нетленные мощи и глубина православия. Kako se sad šale Grci, kaže, mi više nemamo državu i suverenitet, jedino što nam je ostalo, to su mošti svetaca i dubina pravoslavlja. Спасибо за то, что мы вот пришли к вам сегодня и имели возможность напрямую разговаривать с вашими слушателями здесь, в братской Сербии. Спасибо вам, что пришли. Может быть, мы завершим за долазок овде, за возможность разговаривать с нашими слушателями и с нами. Пожалуйста. Может быть, мы бы завершили наше общение такой медицинской шуткой. Может быть, завершим наш разговор одним медицинским шалом. Да, я читаю биоэтику, мне это близко. Если пациент твердый решил жить, медицина бессильна. Ой, странно, добро. Да, он отлично. Каже, ако е пациент твердо одлучио да живи, онда медицина немощна в том случае. Я думаю, что это наш весьма трезвый ответ всем тем, кто пытается сейчас взорвать Украину, а через это разрушить славянский мир. То есть наш трезвенный отговор svima koji su sada naumili da razruše Ukrajinu i da na taj način unište naš pravoslavni svet, slovenski svet. Spravili 60 let nazad s fašistskom ugrozom, spravimo se sečas. Kako smo 60 godina, pre 60 godina izašli na kraj sa fašističkim opasnosti i napadom, tako ćemo i sada sa ovim napadom izaći na kraj i sačuvati svoje. Kakovo cvete, ta opasnost nije bila. I bez obzira kakva da je opasnost i koja da je boja. To bi bilo sve za danas, već smo prekadašili termin. Hvala svima, hvala našim gostima za gostovanje u emisiji, hvala dopisniku našem iz Kijeva koji se javio, hvala vama, dragi slušalci, što ste bili strpljivi i poslušali i drugačiji način viđenja stvari, a ne samo zvaničnih liberalnih medija. Još jedan put vam se zahvaljujemo i molimo vas pomogućstvo da pomognete naš radio, što smo ponavljali ranijih godina. Evo, sutra je 15 godina Dveri. Naše Dveri slave 15 godina bavljenja kulturom i našom nacijom. Kogod je u mogućnosti, voljeli bi da ga vidimo sutra u Teatru 78, gde će biti centralna proslava. Za braću i sestri iz inostranstva, iz dijaspore, takođe, pratite nas na ovom radiju. Ako postoji mogućnost, možete nas i pomoći finansijski, eventualno, pošto mi, kao što znate, želimo da zavisimo samo od vas, a ne od nekih stranih centara moći, od političkih partija i tako dalje. Ovo je radio koji jedini u Srbiji ima mogućnost da donese glas slobode. Ako pak ne možete da nam pomognete, niste u mogućnosti, opet možete da vam pomognete tako što ćete da ispričate o nama, svojim komšima, prijateljima, rođacima, da pošaljete adresu našeg sajta kod god možete, na adrese koje imate, pa da nam da se proširi krug slušalca, jer zbog toga postoje radio. Hvala još jednom, s Bogom i prijatno. S Bogom. Hvala još jednom, s Bogom i prijatno.